Это программа «Актуальное интервью», в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте. Публичные мероприятия являются неотъемлемой частью общества, и государство гарантирует гражданам свободно выражать свое мнение. При этом за проведение несанкционированных мероприятий или нарушение порядка его согласования возникают те или иные споры, связанные с привлечением к административной ответственности или отказе в согласовании публичного мероприятия. О судебной практике по делам, связанных с применением законодательства о публичных мероприятиях, мы сегодня поговорим с заместителем прокурора города Якутска, младшим советником юстиции Алексеем Поповым. Алексей Васильевич, здравствуйте. Здравствуйте. В начале нашего разговора давайте поясним телезрителям, что понимается под публичным мероприятием. Понятие публичного мероприятия раскрыто в федеральном законе номер 54 о собраниях, митингах, демонстрациях, шествиях и пикетированиях. Публичное мероприятие – это открытая, мирная, доступная каждому акция, которая проводится в форме собрания, митинга, демонстрации, шествия или пикетирования, либо в различных сочетаниях этих форм. Проводятся они по инициативе граждан Российской Федерации, политических партий, других общественных и религиозных объединений. Целью публичного мероприятия является свободное выражение и формирование мнений, выдвижение требований по различным вопросам политической, экономической, социальной и культурной жизни страны. Законодательство о публичных мероприятиях является одним из актуальных вопросов в современном обществе, поскольку право проводить собрания, митинги, демонстрации, шествия гарантировано государством и предусмотрено статьей 31 Конституции Российской Федерации. Установленное Конституцией Российской Федерации право граждан собираться мирно, без оружия, регулируется, как я уже отметил, федеральным законом от 19 июня 2004 года номер 54 в целях обеспечения единства практики применения судами законодательства о публичных мероприятиях при разрешении административных дел и дел об административных правонарушениях. Пленум Верховного суда Российской Федерации также дал свои разъяснения по постановлению от 26 июня 2018 года номер 28 под названием «О некоторых вопросах, возникающих у судов при рассмотрении дел, связанных с применением закона о публичных мероприятиях», где отражены основные моменты, на которые суды должны акцентировать свое внимание. Скажите, а какие запреты по проведению публичных мероприятий на практике нарушаются чаще всего? Как правило, нарушаются запреты, касаемые мест проведения публичных мероприятий. То есть закон у нас определяет конкретный перечень мест, где проводить публичные мероприятия запрещено. Это у нас прописано в федеральном законе номер 54, а также дополнительно в статье 4 Закона Республики о реализации на территории Республики Саха-Якутия отдельных положений федерального закона номер 54. К ним относятся это территории, которые непосредственно прилегают к опасным производственным объектам, путепроводы, железнодорожные и магистрали, нефтепроводы, газопроводы, высоковольтные линии электропередач, территории, непосредственно прилегающие к зданиям судов, учреждений, исполняющих наказание в виде лишения свободы, а также пограничная зона. Дополнительно к указанным местам законом Республики запрещено проводить митинги и шествия в зданиях, в которых размещаются культурные учреждения, это музеи, библиотеки, торговые и развлекательные учреждения, медицинские образовательные организации, организации социального обслуживания, детские и спортивные площадки и объекты жизнеобеспечения, а также остановки маршрутных транспортных средств. Кроме того, допускаются факты несоблюдения организаторами публичных мероприятий форм проведения публичного мероприятия, например, место демонстрации проводится фактически шествие. А часто ли дела, связанные с проведением публичных мероприятий, ну, естественно, с нарушением проведения этих мероприятий, доходят до суда? Следует отметить, что таких дел по городу Якутску немного. В силу прямого указания закона дела данной категории рассматриваются судами, то есть окончательное решение принимает суд. Если производство по делу об административном правонарушении возбуждено, то есть оно доходит до суда и окончательное решение принимается судом. А какие суды рассматривают дела этой категории и какие прецеденты были на практике у нас в городе? Данные дела рассматривают городские и районные суды. В случае вынесения судом, по мнению привлеченного к ответственности лица, незаконного постановления, оно может быть обжаловано в течение 10 суток со дня получения копии постановления. Вышестоящий суд – это в данном случае Верховный суд Республики. Процедура регламентирована положениями Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации. В случае обжалования действий и бездействия должностного лица органа местного самоуправления, например,
незаконность отказа в согласовании и проведении публичного мероприятия, уполномоченное лицо, чье право нарушено, вправе обратиться с административным исковым заявлением в городской и районный суд в порядке и сроки, предусмотренные Кодексом административного судопроизводства Российской Федерации. Законом установлены сокращенные сроки обращения в суд с заявлением. Это 10 дней со дня, когда организатору публичного мероприятия стало известно о предполагаемом нарушении его прав и свобод. В случае несогласия с данным судебным постановлением лицо вправе обжаловать решение суд апелляционной инстанции, которое подлежит рассмотрению в максимально короткие сроки, которые позволяют принять решение до дня проведения публичного мероприятия, но не позднее 10 дней с момента поступления заявления. А какова практика подобных дел в Конституционном суде Российской Федерации? Также я сейчас добавлю по прецедентам. Получается, по городу Якутску имеется судебная практика по административным делам, предусмотренным статьей 20.2 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. Это нарушение установленного порядка организации либо проведения собрания, митинга, демонстрации, шествия и пикетирования. Например, в 2018 году Верховный суд Республики оставил без изменения постановление Якутского городского суда о привлечении лица к административной ответственности в виде штрафа за участие в несанкционированном публичном мероприятии, которое повлекло создание помех. Несмотря на отстаивание в суде позиции защитника о том, что публичное мероприятие якобы проходило в форме демонстрации, помехи транспорту и пешеходам не создавались, а суду были представлены исчерпывающие доказательства, которые подтверждали, в том числе в виде материалы, которые подтверждали, что организатор публичного мероприятия фактически провел несанкционированное шествие. Участники мероприятия переходили дорогу по пешеходному переходу на запрещающий сигнал светофора, создавая при этом помехи автомашинам, транспорту и другим пешеходам. При этом не реагировали на неоднократные предупреждения представителей органов местного самоуправления и сотрудников полиции прекратить указанные действия. И необходимо в связи с этим разъяснить, что демонстрация – это организованное публичное выражение общественных настроений группы граждан с использованием плакатов, транспарантов и иных средств наглядной агитации, а шествие – это массовое прохождение граждан по заранее определенному маршруту в целях привлечения внимания к каким-либо проблемам. Нарушение указанных отличий может привести к образованию состава административного правонарушения, как участие в несанкционированном собрании, митинге, демонстрации, шествии, повлекших создание помех объектам жизнеобеспечения, транспортно-социальной инфраструктуры, связи, движению пешеходов, либо доступу граждан к жилым помещениям. Помимо этого имеется судебная практика оспаривания в порядке административного судопроизводства действий органов местного самоуправления по вопросам проведения публичных мероприятий. В 2018 году гражданин обратился в суд с заявлением на действия администрации города Якутска по вопросу согласования проведения публичного мероприятия. Из материалов дела следовало, что администрация города Якутска отказала в согласовании места проведения митинга на площади Орджоникидзе. Ввиду проведения другого мероприятия ему было предложено иное место, которое, по мнению администрации ИСА, находилось в отдаленном месте и не позволяло собрать заявленное число граждан, желающих принять участие в митинге. Вместе с тем, регулярное движение общественного транспорта до предложенного администрацией города места проведения публичного мероприятия было обеспечено, и вопреки доводам ИСА, транспортная доступность не препятствовала проведению публичного мероприятия. То есть объективно не имелось обстоятельств, говорящих о нарушении закона действиями администрации города, нарушение прав и законных интересов организатора публичного мероприятия не имелось, то есть он не был лишен возможности реализовать свое конституционное право проводить митинг. Якутский городской суд отказал в иске, Верховный суд Республики оставил решение суда первой инстанции без изменения. Что касаемо практики Конституционного суда Российской Федерации, имеется практика на примере других субъектов России. Были изданы постановления Конституционного суда Российской Федерации номер 27 в 2020 году и номер 33 в 2019 году, которыми проверялось соответствие Конституции Российской Федерации отдельных норм закона Республики Коми о некоторых вопросах проведения публичных мероприятий, которые были частично признаны неконституционными и как ограничивающие конституционные права граждан на свободу мирных собраний. Суд отметил, что запрет проведения собраний, митингов, шествий, демонстраций в определенной дистанции, это в 50-150 метрах от мест, где запрещено проводить публичное мероприятие, по сути, вводит непреодолимый барьер для реализации права на свободу мирных собраний. В законе нашей республики аналогичных ограничений, связанных с определением конкретного расстояния до места проведения публичных мероприятий, не имеется. Законом предусмотрено ограничение по проведению
мероприятий вблизи указанных объектов. Скажите, а чем и как обычно завершаются такие дела? Дела об административных правонарушениях заканчиваются вынесением судом решения о привлечении к административной ответственности, то есть лицо, а это может быть как гражданин, должностное лицо, либо юридическое лицо, признается виновным, ему назначается наказание, например, статья 20.2 Кодекса об административных правонарушениях предусматривает различные виды наказания. Это штраф, обязательная работа, административный арест. То есть это в случае, если суд признал наличие факта административного правонарушения и выносит привлечении к ответственности постановления. Да? При отсутствии состава событий административного правонарушения суд прекращает дело. И в завершении нашего разговора, на что бы вы хотели обратить внимание наших телезрителей? Проведение публичного мероприятия должно основываться на принципах законности, которые выражаются в соблюдении положений Конституции Российской Федерации, иных законодательных актов и добровольности участия в публичном мероприятии. Государство гарантирует гражданам, их объединениям реальную возможность заявлять и отстаивать свою позицию, выдвигать гражданские инициативы. При этом публичные мероприятия должны носить исключительно мирный характер, не создавать угроз для жизни и здоровья граждан. И, как я уже отметил, проведение несанкционированных мероприятий влечет привлечение к различным видам ответственности согласно действующим законам. Алексей Васильевич, я благодарю вас за беседу. Спасибо, что ответили на наши вопросы. Всего вам доброго. До свидания. Это была программа «Актуальное интервью». Как проводить массовые мероприятия, не нарушая закон, мы говорили с заместителем прокурора города Якутска, младшим советником юстиции Алексеем Поповым. Берегите себя и своих близких, обязательно носите маски, дезинфицируйте руки и соблюдайте социальную дистанцию. До встречи в эфире.